Готовьтесь, воины! Честь и слава ждут нас в Феороте, когда мы отправим Грендаля обратно в Хель! Женщины Данов наверняка нам будут благодарны. Мы будем богатство и кубок Конунгова меда! Конунгова дорога, моя дорога, была самой безопасной в обитаемом мире. Потом пришла тьма, и только храбрейший из воинов может пройти через нее и выжить. Где же стража? Разве дружина Данов не охраняет берега? Не нравится мне это, Беовульф. Осмотреть берег. Нам не нужны неожиданности. Грязная скотина! Что скажешь, пес? Этот... Еще один враг повержен! Сдохни, грязная скотина! Мы проигрываем! Здесь ради тебя! Только попробуйте нас остановить. Что скажешь, пес? Сдохни, грязная скотина! Это твой последний вздох! Тебе конец, свинья! Что скажешь, пес? Умри как мужчина, червяк! Тебе конец, свинья! Еще один враг повержен! Пора умирать, пес! Мы дадим тебе все, что у нас есть! Только попробуйте нас остановить! На помощь! Львы, друзья Данам! Спасите конунгова глашатая! Варвары! На Данов напали! Что скажешь, пес? Тебе конец, дьявол! Еще нет, свинья! Победа или смерть! Сдохни, грязная скотина! Ура! Да! Нас не остановить! Теперь нас не Только остановить! Только попробуйте нас остановить! Благодарствую, воины. Меня зовут Вульфгар. Песня о позоре Хродгара достигла наших берегов и полетела дальше. Неужели? Нет позора быть проклятым демонами. Нет позора в том, чтобы принять мою помощь. Я Беовульф, и я пришел убить чудище по имени Грендель. Ну что ж, Беовульф, гроза чудовищ, следуй за мной к конунгу. Думал, уж нет героев, готовых отдать жизнь за золото. Если погибнем глашатай, то ради чести, не ради злата. Вон, погляди, сияет свет великих чертогов Хеорота. Еще не все потеряно для этого проклятого места. Мы прикроем тебе спину, орденом, господин. Эти ворота делали великаны. Придется открывать всем вместе, дружина. Сдохни, грязная скотина! Открыть дверь! Да! Откройте дверь! Да! Пошла! Я вас
радостью... Да! Приказ выполнен, государь! Прикройте мне спину, воины! Да! Что за зло завладело этой землей? Попробуйте нас остановить! Нужно открыть дверь! Тебе конец, демон! Сдохни, грязная скотина! Тебе конец, демон! Что скажешь, пес? Мы дадим тебе все, что у нас есть! Все, что у нас есть! Да! Остановить! Я уже здесь! Смотри, как мужчина себя! Еще один раз порежем! Тебе конец, свинья! Тебе конец, свинья! Только попробуйте нас остановить! Люди с радостью возьмутся за дело! Откройте дверь! Да! Я уже сделаю! Я уже Вот она, конунгова дорога. Разве в этих проклятых местах перевелись дружинники? Кхль-варвары свободно нападают на добрых путников. Скоро тебе конец! Мой родич! Прикроем тебе... Слава! Наш господин! Умри, как мужчина, шляжешь, пёс! Мы дадим тебе все, что у нас есть! Только попробуйте остановить. Нас остановить! Что это было? Это был Грендель? Говорят, он рвет человека надвое голыми руками. Я тоже так могу, воин. Давай же, смелее. Мы с тобой, конунг! Разве мог Грендель истребить всю дружину конунга до последнего человека? Это было чудище! Мы все умрем! Клянусь Одином, Беовульф! На Хеорот напали! Мы слышим небоевые крики! Похоже, это какая-то тварь! Больше аркнейских великанов! Тем больше крови омоет наши сапоги! Я больше не могу! Давай, Фиона!
свиньи! Мне и оружие не нужно, чтоб тебя убить! Умри, как мужчина, червяк! Боевой дух высок! Вот тебе! Слава! Великий вождь! Только попробуйте нас остановить. Мы отдадим тебе все, что у нас есть. Это наша дорога! Прохода нет! Мы прикроем тебе спину, господин! Сдохни, грязная скотина! Теперь твоя очередь! Тебе конец! Я тебе голову срублю! Вот тебе! Пора умирать, пёс! Мы здесь ради тебя, господин! Еще один раз повержен!